Слушайте и скачивайте аудиокниги бесплатно на сайте aiaudiobooks.org. Птицы живут повсюду и часто так привычны, что люди их почти не замечают. Более того, людям, особенно ребятишкам, кажется, что жизнь птичья совершенно беззаботная, полна сплошного счастья, а между тем птицы — это едва ли не самые бесстрашные и великие труженики на земле. Только вот труд их и жизнь незаметны, очень уж ненадоедливы, скромны птицы, и оттого обижают их иногда люди, особенно ребятишки. Разоряют гнезда, крадут яйца, а то и птенцов ради потехи. В этой книжке я вспомнил и рассказал всего лишь о 3 разных птицах, а их только в нашей стране вьют гнезда тысячи. Присмотритесь к их жизни внимательнее, ребята, и вы узнаете, какой это веселый, приветливый народ, птицы. И, я уверен, зимой в стужу вам непременно захочется помочь им. Покормить крошками хлеба крупкой — это так нетрудно сделать и так приятно. В городе, в деревне ли проснулся ты рано утром, мой маленький читатель только открыл глаза, только начал слышать мир, а за окном звонкое, чистое. Вить-витю-витю. Эта маленькая хлопотунья-чечевица приветствует тебя, а дальше зарянка, зяблик-ласточка, щегол, овсянка. И все они тебе рады-прирады. Порадуйся и ты им, полюби их ответно, ведь без них онемела бы наша земля, и жизнь на ней сделалась бы скучной. Автор рисунки В. Симове. Стрижонок скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно. Лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь. Падали одна за другой капли. И стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупке яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. Скрип. Позвал ее стрижонок. Скрип, скрип, скрип. Повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружней запищали. Скрип, скрип, скрип. И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. Скрип. Послышалось издалека. Так, это же мама прилетела. Догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля. Стрижонок скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип», — сказал он. «Еще, мол, хочу». «Скрип-скрип», — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал. Скрип. И даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И были у них папа и мамы. А вот у стрижонка скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лёту мошек комариков, дождевые капли. Приносила их детям.
А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос. У него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветреные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип. И чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно. Но Скрип был храбрый стрижонок, он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз-раз его клювом по голове. Сказала сердито: «Скрип-скрип». И еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей. Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться стал об этом. Ему делалось жутко, когда там, за норкой, раздавалось пронзительное тиу. Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное тиу, мчалась из норки. И все стрижи с криком тиу. Высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорее-скорее убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей Белое Брюшко дал отбой, крикнув победоносное тиу. Но мама-стрижиха еще гналась за коршуном, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее. И братцы и сестренки тоже звали. Мама не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Скрип был с братьями и сестренками без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак Белое Брюшко, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак Белое Брюшко. Выросли стрижата. Не пропали. Пришла пора покидать им родную норку, как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак Белое Брюшко. Вместо того, чтобы дать Скрипу мошку или капельку, он ухватил его за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое Брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Но что было делать Скрипу? Не падать же. Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые и молодые. Все-все. И погнали его от норки навстречу ветру, ослепительному солнцу. Скрип. Скрип. Испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. Скрип. Скрип! А если упаду? С ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам, один, летает над рекой.
И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру. И закружился над рекой, над лесом. Даже в облако один раз залетел. Но там ему не понравилось, темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. А потом скрип и сам стал помогать стрижам, вытаскивал из норок стрижат и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал: «Скрип, скрип, держи его, догоняй». И ему было весело смотреть, как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды. Ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился. Он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог. Ведь снаружи он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку, не пускают в другую, не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно. И скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде, снова возвращался к яру и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще не глубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул скрипа. Что только не пережил скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки, хорошие, выпустили скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул: «Тиу!». Все стрижи высыпали из норок, глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижи скрипа, но пожалели, молодой еще. Тут понял скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки, засунули руку, чтобы вытащить скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы-мальчишки. И вообще совесть надо иметь». Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь скрип наедался и напивался досыта, он стал стремительным, сильным. Но вот от чего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках, а все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к одному. А потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего, и в конце августа, на рассвете, вдруг услышал призывный голос вожака «Белое брюшко». «Тиу!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл скрип и видит. Все небо клубится. Тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак. И стайка скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небе зарю. Скрип, скрип. Тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. Скрип. До свидания. Крикнул и стрижонок скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. До свидания, скрип. До свидания. Прилетай в свою норку. Кричали вслед скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собою лето. Прилетают они в одну ночь и приносят с собою лето. Скучно без стрижей на реке. Чего-то не хватает. Где ты, маленький скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее. Приноси нам на крыльях лето. Кополуха. Мы приближались к альпийским уральским лугам, куда гнали колхозный скот на летнюю пастьбу. Тайга поредела. Леса были сплошь хвойные, покоробленные ветрами и северной стужей.
Лишь кое-где среди редколапых елей пихт и лиственниц пошевеливали робкой листвой березки и осинки, да меж деревьев развертывал свитый улитками ветви папоротник. Стадо телят и бычков тянулось на старую, заваленную деревьями просеку. Бычки и телята, да и мы тоже, шли медленно и устало, с трудом перебирались через сучкастый валежник. В одном месте на просеку выдался небольшой бугорочек, сплошь затянутый бледнолистым, доцветающим черничником. Зеленые пупырышки будущих черничных ягод выпустили чуть заметные серые былиночки-лепестки, и они как-то незаметно осыпались. Потом ягодка начнет увеличиваться, багроветь, затем синеть и, наконец, сделается черно-седоватым налетом. Вкусна ягода черника, когда созреет, но цветет она скромно, пожалуй, скромнее всех других ягодников. У черничного бугорка поднялся шум. Побежали телята, задрав хвосты, закричали ребятишки, которые гнали скот вместе с нами. Я поспешил к бугорку и увидел, как по нему с распущенными крыльями бегает кругами глухарка, охотники чаще называют ее кополухой. «Гнездо! Гнездо!» — кричали ребята. Я стал озираться по сторонам, ощупывать глазами черничный бугор, но никакого гнезда не видел. Да вот же вот. Показали ребятишки на зеленую корягу, возле которой я стоял. Я глянул, и сердце мое забилось от испуга. Чуть было не наступил на гнездо. Нет, оно не на бугорке было свито, а посреди просеки, под упруго выдавшимся из земли корнем, обросшее мхом со всех сторон и сверху тоже, затянутая седыми космами. Эта неприметная хатка была приоткрыта в сторону черничного бугорка. В хатке утепленное мхом гнездо. В гнезде 4 рябоватых светло-коричневых яйца. Яйца чуть поменьше куриных. Я потрогал одно яйцо пальцем. Оно было теплое, почти горячее. «Возьмем», — выдохнул мальчишка, стоявший рядом со мною. «Зачем?» «Да так. А что будет с кополухой? Вы поглядите на нее». Кополуха металась в стороне. Крылья у нее все еще разброшены, и она мела ими землю. На гнезде она сидела с распущенными крыльями, прикрывала своих будущих детей, сохраняла для них тепло. Потому и закостенели от неподвижности крылья птицы. Она пыталась и не могла взлететь. Наконец взлетела на ветку ели, села над нашими головами. И мы увидели, что живот у нее голый, вплоть до шейки, и на голой, пупыристой груди часто-часто трепещет кожа. Это от испуга, гнева и бесстрашия билось птичье сердце. А пух-то она выщипала сама, и яйца греет голым животом, чтобы каждую каплю своего тепла отдать зарождающимся птицам, — сказал подошедший учитель. Это как наша мама. Она все нам отдает. Все, каждую капельку. Грустно. По-взрослому сказал кто-то из ребят, должно быть, застеснявшись этих нежных слов, произнесенных впервые в жизни, недовольно крикнул. А ну, пошли стадо догонять. И все весело побежали от кополухиного гнезда. Кополуха сидела на сучке, вытянув вслед нам шею. Но глаза ее уже не следили за нами. Они целились на гнездо, и как только мы немного отошли, она плавно слетела с дерева, заползла в гнездо, распустила крылья и замерла. Глаза ее начали затягиваться дремной пленкой. Но вся она была настороже, вся напружена. Сердце кополухи билось сильными толчками, наполняя теплом и жизнью 4 крупных яйца, из которых через неделю-две, а может и через несколько дней появятся головастые глухарята. Щурок-швырок. После недолгой, но широкой ростепели съевший снег по берегам, подплавивший лед на озере Кубинском, похолодало. Чистое и заголубевшее небо снова облахматилось, приспустилось над лесом и потекло, сея белую шуршащую крупу. Опять наступил ледозвон, закраинки озера засыпало крупою, припорошило снежком. И все-таки весна не загасла совсем, угадать и увидеть ее еще можно было. Лед на озере в пятнах, снег, забивший щели, выбоины и следы человечьи, светил неослепно. Хоть и слабенько, едва ощутимо, все же пахло березовыми почками, на припеке взявшимися клейковиной. А главное, живность пришла в движение и не соглашалась с зазимком. На рассвете урчали возле берега, прыгали, разминаясь перед главными схватками, косачи. Пробовал жаворонок потрясти колокольчик в высоте, да без солнца ему было неуютно в небе. Он пел тише, реже,
и, не выдержав одиночества, стреканул к берегу, в теплые елушники. Вороны слетались к рыбачьим лункам собирать ершей и, ловко их разворачивая, головой на ход заглатывали. От мёрзлых колючек, царапающих горло, у ворон подрагивали хвосты. Проглотив ерша, вороны крякали, прислушивались к себе, мысленно провожая ерша в чрев, не зацепится ли где бродяга. Веселого нрава собачонка Гайка, ничья собачонка, тоже промышляющая ершей на льду, азартно гоняла ворон от лунок, но скоро утомилась, пошла от рыбаков рысцой. Сперва Гайка оглядывалась, виновато повиливая хвостом, совалась носом в старые заячьи следы, как бы распутывая их и охотясь. Но потом отбросила всякий стыд и предательски хватила во весь дух к деревушке, дымящей за прибрежным леском. Лиса выходила из кустов, нюхала воздух, задумала уж было на лед спуститься, но тут же повернула и, не оставляя следа, легко потрусила по шелушащемуся насту в лес, откуда фыркнул рябчик и, ровно выстреленный, панически вереща, пролетел пулей над ложком, вонзился в низкие ольховники, дымчато струящиеся рыхлой сережкой. Лиса, задрав морду, поглядела рябчику вслед и облизнулась. Рыба клевала редко и вяло. Самое время наблюдать было природу и радоваться ее весеннему натиску, вроде бы как иссякшему. Однако природа исподволь набиралась новых сил, а шаг ее на месте был краткой отсрочкой перед броском и штурмом. Рухнут тогда зимние тверди. Каждая земная щелочка и бочажинка наполнится снеговицей, она перельется через край и ударит из логов ручьи, покатится к озеру, с пеной, звоном и говором на губах. Лед на озере выгнется шершаво-горбинкой, чайки явятся, начнут биться с воронами из-за ершей, жаворонки, чибисы, кулички. А потом утки, лебеди и гуси навестят нас. Шумно будет. Радостно рыба станет ходить стайно, брать жадно, рвать лески, уносить крючки и блесны. А пока вся мне радость — глядеть на щурков. Есть такая птичка, вроде бы и невеличка, поменьше скворца, побольше снегиря, очень работящая, добрая, бесстрашная птичка. В середине марта, как только проснутся в наших лесах всякие мелкие паразиты — клещи, лесные блохи, стрекачи, тля разная пойдет на свет. Щурки уж тут как тут. Слетела с лесов. Начала тучами опадать на лед черная мушка с двумя коротенькими слюдяными крылышками. В лужах и в лунках ее кружит, под лед ее затягивает рыбам на радость, а она все темней и темней наседает на все живое. Но вон на солнышке сверкнула пригоршня искр, рассыпалась, заребила и вдруг погасла. Это щурки табуном летели и на лед упали, кругленькие, деловитые. От темна и до темна они работают, склевывают тлю. На головку щурка темная ермолашка надета, зоб и грудь красным вымазаны, по туловищу полоски, как оглобельки, лапки багровенькие, быстрые, подгузок и подкрылок беленькие. Оттого и сверкает щурок на солнышке, а у самочек в хвосте перышки рябы, на спинке пепельно и дымчато. Красивые птички. Зазимок щурку, как и человеку, радости не приносит. Тлю и мошку всякую снегом заметает. Вот и мечутся щурки по озеру в поисках корма, чирикают озабоченно, бегают по льду быстро и неслышно. Кто-то из рыбаков оставил на льду полбуханки черствого хлеба. 2 дня щурки долбили этот хлеб, соблюдая очередность, и выбрали нутро буханки. Я сижу неподалеку от щурков, помахиваю удочкой с блесною. Щуркам я внушаю страх. Прежде чем залезть в буханку, они топчутся подле, ищут крошки на снегу и вдруг, с отчаянием пискнув, бросаются внутрь буханки, которая кажется им наверное. Огромной мрачной пещерою, а тут еще маячит сзади человек в лохматой шапке, в шубе и с палкою в руках. Страсти-то какие, а есть охота. Заскочит щурок, ткнет раз-другой клювом, и скорее наружу, а вместо него уж другой харчиться спешит. Которые щурки слабеют духом, сверху на буханку садятся, пытаются по мёрзлой корке долбить, да не берет корку птичий клюв. 100 до 2 щурков собиралось возле буханки, и в конце концов они осмелели до того, что на меня перестали обращать внимание. Они лезли в буханку, шевелили ее, ссорились, и до того у них дело дошло, что птички вместе с буханкой опрокидываться начали. Опрокинувшись,
Щурки с криком выкатывались наружу и заполошно разлетались по сторонам. Я поднялся от лунки и разломал хлеб на кусочки. То-то радостная работа тут поднялась, то-то хлопот было и веселье. Я и рыбачить забыл, сижу глазею. Слышу шаги. Рыбак идет по озеру Кубинскому, лыжами шаркает. Подошел, на пешню грудью оперся, лицо красное, изветренное, глаза похмельные. На Кубинском озере есть этакая разновидность рыбаков, больше бродят и болтают, чем рыбачат. Нос у рыбака короткий, будто у щурка. Стоит, смотрит на птичек, как они питаются, сил набираются. И жрут как. Им еще далеко лететь, сказал рыбак, зевая. Нашей местности птица. Я с Печоры родом, пояснил он. Мы этих птичек силками и мам и едим, жирны потому что. И мамы едим. Передразнил я краснорожего рыбака. Тебя бы самого и мать доесть, небось не поглянулась бы. Доклевали щурки буханку, они улетают, все бегают по снегу, крошки ищут. И тогда я достал из рыбацкого ящика свой хлеб и скрошил его на лед, но и скрошил к себе поближе. Переживаний-то у щурков сколько было. Бегают, кружат возле меня и лунки, иной щурок изловчится и отлетевшую крошку схватит, да и бежать, а остальные птички нервничают, на меня поглядывают. Что, мол, ты, дядя, задумал. Подманиваешь, да. И мать нас будешь, а? Я старался не замечать, как щурки орудуют возле лунки, и они меня тоже замечать перестали. Один настолько осмелел, что по валенку меня тюкнул. Чешуинка от рыбы к нему пристала. А он думал, крошечка. Я тихонько засмеялся. Щурок в сторону отпрыгнул, голову вбок повернул, глядит умным глазком и шейкой тревожно подергивает. «Ох-ох, дядя, хороший ты, видать, человек, а все же боюсь я тебя». На завтра зазимок кончился, солнце объявилось, снег обмяк. Поплыл под ногами, лед чешуиться начал, над озером жаворонок запел. Тля опять тучами на лед посыпалась. И забыли про меня щурки летают, бегают, весело кормятся перед дальней дорогой. Один только раз прилетела ко мне стайка щурков, крошек маленько поклевала. Но тут же снялась, сверкнула на солнце искорками. Толстенький щурок, молодой еще беззаботный, бегал возле моих ног, за ящиком копошился, чирикая. Видишь, вот, возле тебя, мол, бегаю и не боюся. Но вдруг глянул молодец, а стайки-то родной и нету. Забил он крыльями, запищал. Куда же вы, братцы? Как же я без вас-то? Я проводил взглядом нарядную птичку, в полете стремительную в жизни, хлопотунью, и как-то сама собою возникла во мне песенка. Ты, щурок-швырок, изукрашенный лобок. Изукрашенный лобок, распуховенький бок. Прилетай, щурок-швырок. К нам на белбережок. На том белбережку. Расклюй забережку. Конец аудиокниги. Спасибо за прослушивание. Вы также можете слушать и скачать другие аудиокниги на сайте iaudiobooks.org. Все произведения, используемые в данном аудиоматериале, являются собственностью их правообладателей.